Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня мы будем продолжать заниматься стройкой на нашем объекте. Я не случайно показываю наш дымоход. Я сегодня буду заниматься тем, что определять, насколько качественно смонтировано место примыкания дымохода к деревянной кровле. По нормам и стандартам, да и по здравому смыслу, между деревянной кровлей и дымоходом должна быть слой негорючей изоляции. У нас этот дымоход, по всей видимости, примыкает вплотную к дереву. Видно, что USB практически в стык идет в кирпичную кладку. Но почему возникла необходимость проверять, каким образом там примыкание собрано? Потому что у кладки есть вот такие дефекты. Вот такие дефекты. Вот такие дефекты. И есть серьезное опасение того, что эти щели, не знаю, видно будет или нет, здесь проходит трещина. Сейчас свет возьму. Взял свет, чтобы показать, что есть серьезные трещины в кладке. И неизвестно, сколько это все будет герметично. По-моему, это герметично не будет совсем. Ну и если такие же трещины будут в месте примыкания с деревянной кровлей, то очень большие шансы того, что искра вылетит из дымохода и устроит нам пожар в загородном доме. По дымоходу еще что хочу сказать. Вот я сейчас находился на 3-м этаже. Сейчас я опущусь. С 3-го этажа дымоход выходит на 2-й этаж вот таким отверстием. Дальше дымохода нет. На 1-м этаже дымохода тоже отсутствует. Сейчас покажу, где чего куда. Вот, приблизительно в этом месте стоит перегородка сверху. Ну и видим, что дымохода здесь нет. Поэтому вопрос по котельной остается открытым. Дымоход, получается, за вот этой стенкой стоит. Вот он, дымоход, который уходит в потолок. А вот он, вентиляционный канал, тоже, который происходит у нас в потолок через кровлю. И если выглянуть в окошко, вот так выглядит грибок, так называемый, сверху на вентиляционном канале. А вот так выглядит грибок сверху на дымоходе. Явно видно, что он сделан из OSB. Сделано из уголка каркас металлически сваренный. И накрыт этот каркас конструкцией из OSB. Если по этому дымоходу будет идти горячий дым с искрой, то неизбежно это USB сначала просохнет, а потом просто-напросто сгорит. То есть грибок нам в любом случае переделывать. По вентиляции, я думаю, если мы сделаем грибок на дымоходе, придется тоже переделывать, устанавливать нечто другое, чтобы оно было в один дизайн. И так, в общем, сейчас идет на улице дождь, туда наверх лезть совсем не хочется, крыша скользкая. Холодно, мокро, неприятно. Вылезла еще одна болячка этого дома. Это лужа в туалете. И лужа это вот отсюда.
Опять же, причины подтекания кровли в этом месте мне неизвестны, и выясняться они будут не сейчас. Там скользко, мокро и мне неинтересно. Течет, видно, вот здесь в уголке и здесь в уголке. Если есть догадки, почему такое может происходить, можете написать в комментариях. Мне будет интересно почитать. А потом, когда я буду снимать следующее видео, посмотрим, кто оказался прав. Значит, сейчас я буду делать следующее. На потолке видно лист ОСБ прикрученный. Я хочу сейчас его открутить и снять часть пароизоляции. Под ней будет стекловата. В общем, что мы увидели? Ну, вы увидели, что сделано тут все очень интересно. Мы увидели, что вплотную прямо к трубе подходит деревянная перемычка, на нее набита ОСБ, контур-обрешетка и никаких абсолютно изоляций из негорючих материалов, поэтому дымоходу просто нет относительно кровли. Ну что, будем решать с заказчиком, что делать дальше. Как мы будем дальше поступать, я не представляю. Для того, чтобы вот это сделать, это надо разобрать вот этот весь пятак. С этой стороны, с той стороны, снизу разобрать. На этом все на сегодня. Это у нас будет туалет. Как вот это окно почистить? Это ты его открываешь, и тебе за шиворот насыпает. Красота!